И таким образом человек, воспевая вот эту песню прекрасную, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, он может связаться с Богом сразу, независимо от того, здоров он или болен, молод он или стар, женщина это или мужчина, независимо от этого. Каждый человек может быть связан с Богом. Мы предлагаем этот очень простой метод решить свои вопросы с Ним. Попробуйте. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Харе Харе. Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Как далеко мы ушли от настоящего счастья? И где мы его ищем? Совершенно не там. Священные Писания говорят, что источником счастья является верховная личность Бога. И это не просто какая-то вот такая религия, знаете, такая вот, ну там, вот там, ну что-то вот такое, знаете, там, ужасное какое-то такое, знаете, да, хорошо. На самом деле, что значит быть религиозным человеком? Это означает, что быть счастливым без наркотиков, без водки. Вот достаточно нам одной жены будет. Можно и без этого быть счастливым. Вот, да, и без этого можно быть счастливым, да. Мы предлагаем очень простой метод воспевания Харе Кришна Махамантры. Вот здесь написано Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare